Лающий кашель – это в первую очередь симптом при ларинготрахеите у ребенка или крупе, еще при крупе. Что это? Это вирусное заболевание верхних дыхательных путей. Тогда, когда вирус поражает гортань, глотку и подглоточную зону. Из-за чего возникает лающий кашель? Из-за отека слизистой гортани и зоны под гортанью. Это ларинготрахит, острый ларинготрахит – это острое вирусное заболевание. Чаще всего это в холодное время года, с осенью по весну. Самые частые вирусы, которые приводят к этому заболеванию, это вирус парагриппа. Ну и другие респираторные вирусы могут приводить к этому проявлению. Чаще всего болеют дети маленького возраста, первые 5 лет, потому что иммунная система еще не созревшая и не контактирует, особенно когда начинают ходить в садик. С 2-3 лет уже контакт довольно интенсивный, и они заражаются один от другого. Так как это острое респираторное заболевание, обычно протекает 5-7 дней. Легкие формы не требуют какого-то лечения, но иногда кашель очень выраженный, очень частый, тогда родителям рекомендуется как можно чаще ребенка на свежий воздух. То есть если кашель прямо приступообразный и настолько сильный, что ребенок заходит этим кашлем, то рекомендуется выйти с ребенком на балкон в холодное время года, потому что холодный ветер спазмирует сосуды и снимается отек немножко этой слизистой. То есть ребенку легче дышать. Или же зайти в ванную, где напустить в ванну воды и дышать этим паром. Тоже это облегчает состояние ребенка. Если же самый большой риск может развиться дыхательная недостаточность, когда нарастает отек гортани. У ребенка в это же время не только лающий кашель, но еще и осиплость голоса. И уже когда нарастает дыхательная недостаточность, он очень часто дышит, задыхается, он плачет, ему как нехватка воздуха получается. Он очень беспокойный. В таком случае, конечно же, нужно вызвать скорую помощь, потому что может быть необходима медицинская помощь.